Совсем недавно в нашей школе проходили уроки, посвященные Великой Отечественной войне. И один из уроков понравился мне больше всего. А точнее сказать, история об одном простом солдате зацепила, что герой войны оказался таким реальным. Это девочка моей учительницы по литературе Мягче Спаловны. На фронт попал, так же, как и сел в фолл а в 1942 году прошло извещение попал в вести. Долгие годы и десятилетия родители ничего не знали, но с приходом современности. И летят и подают... Оказывается, что два с половиной года Пам Грич находился в немецком плену. в концлагере. И, и, самое главное, что родители узнали, мы нас... узнали о своем попавшем дедушке, где воевал, как, как попал в плен, как когда он погиб.

Хочу пойти в парадик, Это место в парад, для, парад, для меня. Речи, полк, трудовый, забыт, настанет день из журавлиной стаи. Я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая. Тех вас, кого оставил на земле.